Угу. Уважаемые друзья, перед нами наш кот. Зову, зовут его Басик. Ему 7 лет. Он появился у нас холодной, осень, холод, холодной осенью 2004 года. Я приехал домой и жена мне показывает маленького-маленького котенка. Она обнаружила его перед, своей, перед нашей дверью. Он был такой маленький, что вмещался меня вот на этой, на этой ладони. У нас уже был кот Макс, очень породистый, хороший кот. Но решили взять так, как стало, так, как стало жалко. Не кусай, жалко. Так, как стало жалко. Но вначале мы подумали, что это кошка. А так как кошек мы не держим, хватит с нас одной двуногой, то решили, пусть поживет до тепла, а потом мы его, потом мы его выгоним. Но через некоторое время обнаружилось, обнаружилось что это кот. Назвали его Басик. Вы назвали, вначале назвали э, Бася. Почему Бася? В это время у меня был тарифный план на мобильном телефоне. Эйсбейс. Сокращенно мы называли его Ася, Ася Бася И вот эту кошечку мы назвали Басей Но когда оказалось, что это кот, то тогда получилось, получилось из Баси он стал Басиком. И вот так живет он у нас 7 лет. Он видите, как он любит кусаться. Вот. Любит у нас мясо. <слышать> вот. Ходит у нас на улицу, на улицу он только через балкон. входную дверь у нас не признает. Но куда ты бежишь? Эх, ты. Вот такой, такой, такой у нас код по, по, по имени, по имени Басик. Вот. Ну вот это вы познакомились с нашим с нашим котом. Выключать.